медики, педагоги, аграрии, экономисты, спортсмены, политические деятели. Каждый из присутствующих в зале славы сегодня вносит определенный вклад в развитие и созидание республики. Махмуд Али Калиматов отмечает, сегодняшний день невозможно представить без сплоченной работы этих людей. Профессионалы, как вы в избранном деле, примером являетесь для всех. Добросовестно трудитесь. Труженики сельского хозяйства вот за период и этот год отрадно сказать, что если у нас урожай был там 12-15 центнеров, сегодня мы можем сказать 40-45-47 центнеров, а кукурузы 60 и 70 в некоторых хозяйствах. И мы сегодня за 200 тысяч тонн зерновых вышли. А это показатель в том, что мы можем сегодня говорить о том, что мы, достигнув эту планку, 200 тысяч и больше, мы можем уже участвовать в более серьезных программах по линии Министерства хозяйства Российской Федерации. Президент Владимир Владимирович Путин подчеркнул, главное – любовь к Отечеству, к своим землякам и согражданам, мощная движущая сила. Она побуждает к достижению и победам. И это чувство преданности своей стране, народу идет, конечно, прежде всего из семьи, от тех ценностей, нравственных ориентиров, которые человек воспитывает с самого рождения. И это дорогих, самых близких для него людей. Почетные грамоты и благодарности президента России. Порядка 70 человек самых разных профессий получают сегодня заслуженные государственные награды. Глава региона отметил успехи республики в разных направлениях и задачи, которые удалось решить. Махмуд Али Калиматов подчеркнул, каждый из присутствующих в зале достоин своих отцов и дедов. Они заслуживают особого внимания за свой вклад в приумножение силы и возможностей родной республики. Дорогие друзья, с вами можно идти в разведку, как говорили наши старшие товарищи. Трудиться с вами рядом, честь, учиться у вас большая удача, дружить с вами награда. Мы живем в эпоху перемен, сложных политических испытаний. Наши российские воины участвуют в спецоперации, обеспечить долговременную безопасность нашей Родины. Данные события показали, что в Ингушетии живут патриоты страны. Многие военнослужащие из республики отмечены высокими государственными наградами. Эти парни воспитывались на примерах, биографиях, жизненном пути лучших представителей нашего народа. Сегодня мы можем сказать, что более 900 жителей именно с разных регионов, но все-таки так можем говорить, что с Ингушетии сегодня находится в вооруженных силах и находится там на территории проведения специальной военной операции. И из них более 124 офицеров и около 90 у нас там росгвардейцы находятся. Далее глава республики Махмуд Али Калиматов за вклад в развитие Ингушетии наградил депутата Государственной Думы России Бекхана Барахоева. Я думаю, это только начало. Как семена Иван и Народной Республики Ингушетия. Баку, Педарясу. Это они своим повседневным трудом, энергией и трудолюбием умножают славу родной республики. Медалью ордена за заслуги перед Отечеством второй степени с мечами отмечена доблестная служба Абабукара Вильхиева, командира отделения 810 отдельной гвардейской бригады ордена Жукова, морской пехоты военной части 13140 города Севастополя. Было волнительно, но я думаю, это заслуженная награда, чтобы все наши ребята гордились. Дал яхту Бахов, дал мяшсина Тулбыш с тем, кто с нами, тех, кого нету с нами, и тех, кто с нами остался. Это патриотизм, гордость за свою страну, за свой народ. А пока одни защищали страну на передовой, другие боролись за жизнь. Так, орденом Республики Ингушетия за заслуги посмертно отмечена безупречная служба Галаева Ахмеда Хаджимуратовича, начальника поликлиники МВД, врача-офтальмолога. Его награду сегодня передают сыну Ибрагиму Галаеву.
Награждают его за заслуги перед народом республики, за многолетний и добросовестный труд в области здравоохранения непосредственно. Коротко скажу о том, что во время ингушско-осетинского конфликта мой отец на протяжении нескольких дней, не приходя домой, работал, принимал раненых, которые поступали с места, территориально с места этого военного конфликта. И мама рассказывала, что он пришел на 5-е сутки только домой. Все это время он находился в больнице. И это, наверное, послужило одной из тех немногих причин, по которой отца награждают, не говоря о том, что он уже был начальником поликлиники МВД. Не остался без внимания и сам Ибрагим. Его заслуги отмечены почетной грамотой. С самого первого дня ковида он был на передовой, но только волонтером, своего рода связующим звеном между красной и зеленой зонами. Парень признается, по-другому не мог, тем более, когда в семье оба родителя медики. Среди тех, кто посвятил свою жизнь медицине и был оценен за это по достоинству, и Радима Зурабова. Вот уже 30 лет она лечит маленьких детишек. Педиатр признается, быть врачом непросто. Чтобы стать отличным специалистом, одного образования мало. Важно еще быть хорошим человеком, умеющим найти подход к каждому пациенту. Профессия забирает полностью, но она того стоит. Я очень благодарна за высокую оценку моего труда. Это для меня большая честь, и вместе с тем это большая ответственность. Каждая награда – это результат работы и упорства. Звучат теплые слова от главы республики и в адрес работников сферы образования. Махмуд Али Макшарипович выразил особую признательность преподавателям и воспитателям, которые возложили на себя ответственность за воспитание подрастающего поколения. Звания «Заслуженный учитель республики» удостоились 8 человек. Слова великого русского писателя Льва Николаевича Толстого вселяет надежду, что мы можем себя относить таковым, потому что дело, избранное нами, профессиональная стезя, а наши ученики – это самое главное. Всегда, когда слушаешь выступление Махмуда Алия Макшариповича, чувствуешь и понимаешь, что воспитание личности – это самое главное. Воспитывают не только учителя, но и спортивные тренеры. Высокую награду заслуженный работник физической культуры Российской Федерации получил Астемир Бузуртанов. Я очень рад, что я получил эту награду, потому что, вы знаете, я как тренер, как учитель очень много делаю. Помимо того, что у нас результаты есть хорошие, мы воспитываем наших детей. То есть хорошие моменты, чтобы хорошие черты в них воспитываем, характер воспитываем, чтобы они приносили пользу нашей республике, нашей стране. Так что тренерская и учительская работа не заключается только, что образование давать. Мы и воспитываем просто хорошими людьми, чтобы они были достойны. Именно такие самоотверженные и любящие свою профессию люди меняют будущее не только республики, но и всей страны. Церемония вручения государственных наград завершилась памятной фотографией. Хава Гагиева, Асхаб Билакиев, Новости 24.